Здравствуйте, уважаемые друзья! Хочу сегодня поделиться рецептом избавления от детского кашля. Сейчас это очень и очень актуально. Меня как раз натолкнуло на мысль сделать этот ролик то, что наш младший внук стал очень кашлять. И я вспомнила рецепт, которым я лечила своего младшего сына. Итак, перед вами детский народный лечебник Ужегова, которым я пользовалась очень и очень давно. Ему уже 24 года, сыну 25. Вот такая раритетная книга. Здесь собрана масса рецептов, очень хороших, очень доступных. Это не лекарственные средства, это именно средства народной медицины. Да, очень многие, особенно молодежь, сейчас скажут: боже мой, зачем вот это придумывать, если в аптеках столько сейчас есть различных средств. Ребят, я с вами соглашусь, есть и таблетки, есть и сиропы, есть различные лекарства. Но дело в том, что сиропы сладкие, они раздражают горлышко ребенку, и от этого бывает, наоборот, кашель усиливается. Плюс еще наши дети сейчас стали аллергиками. Такого раньше никогда не было. Вот можно лечить ребенка от кашля различными сиропами, а потом начинается аллергия, либо какие-то высыпания на коже, либо начинается аллергический насморк. Ой, да множество различных побочных эффектов есть от этих средств. А самый легкий, самый простой, вот как раз я и вычитала когда-то очень давно вот этой интересной книги. Здесь я нашла именно лечение кашля. Я имею в виду коклюш. Ну, его называют коклюш, коклюш по-разному. И вы знаете, в этом помогает такой интересный овощ, как чеснок. Да, друзья, очень легкий и очень простой способ. Конечно же, когда ваш ребенок кашляет, нужно установить причину. Но бывает такая ситуация, что нужно помочь сейчас. Конечно же, нужно открыть окно, просвежить комнату, потому что свежий воздух дает свой эффект. Если ребенок маленький, можно принять ванночку с температурой воды где-то 34-38 градусов, и от вот этого влажного воздуха ребенку тоже станет легче. Можно пить отвары трав, когда уже ребенок постарше, использовать подорожник, потом фиалку, это также и бузина, цвет бузины, это и цветы, и листья мати-мачехи. Ой, да множество различных лекарственных трав, которые помогут не только детям, но и взрослым. А я сегодня как раз вот и хочу рассказать о самом простом способе. Можно взять головку чеснока, разобрать на зубки, неважно, крупные, мелкие, где-то 2 зубочка взять, средних, конечно, лучше, залить стаканом молока, прокипятить, и пусть ребенок пьет по пару глоточков. Но не каждый ребенок любит молоко, а тем более, когда от этого молока будет идти запах чеснока. А вот такой простой способ ношения бус понравится любому ребенку, потому что дети где-то в возрасте 2-3 лет, они обязательно цепляют что-то себе на шею, представляют, что они взрослые. Отрезаете немножечко верхушечку, донцы, чтобы запах был посильнее, и вешаете ребенку на шею, он себе будет играться, а запах эфирного масла чеснока будет делать свое дело. А когда ребенок ложился спать, я ему брала вот эту ниточку и скотчем приклеивала у изголовья. И он продолжал дышать вот этими эфирными маслами чеснока. И я вам говорю, честное слово, что кашель очень быстро проходил. Не было никаких аллергических реакций, не было ни высыпаний, не было ни зуда. Но ничего не было, потому что это продукт, который, во-первых, он не попадал внутрь, он просто им дышал. И это очень здорово. Можно также, когда идет какая-то эпидемия гриппа,
простуда. Вот тоже приведу пример. Когда наша старшая внучка ходила в младшие классы, учительница сделала очень интересный трюк. Я вот не думала, что такая молодая женщина вот решила такое сделать. Вы все знаете киндер-сюрприз, да, шоколадные такие яйца. Внутри находится сердцевинка такая, коробочка оранжевая, родители проделывали отверстие, и туда вкладывался порезанный чеснок, и тоже вешался на шею, и дети сидели на уроках и дышали эфирными маслами чеснока. Конечно, их было очень малое количество, потому что закрытое пространство, а вот такие бусы как раз придутся по душе и ребенку и сделают свое благородное дело. Я так думаю, что люди моего возраста тоже лечили, наверное, до сих пор лечат своих уже не детей, а внукам разными способами народной медицины. Друзья, пишите в своих комментариях. Это сейчас очень и очень нужно всем, потому что дети болеют. А покупать лекарственные средства, которые кому-то помогут, кому-то нет, а вот это простое средство, вот оно как раз и очень здорово помогает при детском кашле. Если вам что-то известно, пишите, оставляйте комментарии. Пусть ваши детки будут здоровы, и вы возле них обязательно, чтобы были здоровыми, потому что нужно помогать им. Всего доброго и всем пока!